Вот так бегают известнейшие музыканты Российской Федерации. Здорово, Алексей! Здравствуй, здравствуй, Леша! Тоже Леша, Алексей. Леха, Леший. Доктор Леший. Собственной, собственной персоной. Сейчас нас будет лечить. Вот. Как тебя... Не подводит еще здоровье-то? Так ты че? Все. Тогда пошли. Пойдем, только не надо. О, правильно. Мясо надо есть днем. С картошкой. А не вечером. А не селедку с картошкой. Надо селедку жрать на вечер. Да. С картошкой. А мясо днем. Вот, да. Вот какое мясо, друг, нам... Нас угощает этим мясом. Надежда, шею свиную. Вкуснятина какая. Ух. Вот посмотрите, люди добрые, как вкусно готовят. Никакая колбаса не сравнится. Да. Во, это да. Никакая колбаса. Во, как вкусно Надя все готовит. Во. Как вкусно Надя все готовит. Сегодня мясо будем есть. Спасибо Наде, дорогой моей, Надюшеньке моей. Всего хорошего желаю, я ее люблю. Вкусно я с ней живу. Ага. Так, ну-ка, что там? Эх, какой аппетитный. Ах, какой аппетитный. А ну, как и печеные, печено-тушеное мясо. Ах, какой аппетитный. Это свинина, да? Да, это... Так, я себе... Свинина. Ну все. Идем, что, подавай Серега, там. Иди сюда. Подавай им там на стол. Убирай коробку. Природу и все. Кусочек мяса. Да, не виделись. Да, мы что-то тогда... Давайте. Тогда Гоша Изгородин работал, и у него, помню, еще сказал ему, что ты помер. А он перепутал его с Лешкой Синицыным. Я так расстроился, думал, батюшки... Ты мне... Это ты мне вроде говорил. Изгородин у вас работал, он сказал, что Леша Бочко умер. А, ну да, вспомни, да. Музыкант известный, блин, Сеймы там помер. Я говорю, батюшки, неужели, как же так, я не слышал. А меня уже несколько раз хранили на Сеймы. Значит, долго будешь жить. Пока мама была жива, встреча кого-нибудь тут. Лёх, значит, долго будешь жить. Ну, всё, значит, долго будешь жить. Давай, за то, что за жизнь, чтобы жить, здоровье было, всё. Давай, за встречу. Как под утро упадут туманы свежие, травы спелые умоются росой, дым костров по берегам полят безбрежные, и Дзержинск наш просыпается зарей. Дым костров по берегам полят безбрежные, и Дзержинск наш просыпается зарей. Ах ты город, тополинами прежние, вдоль проспектов, вдоль бульваров, а во дворах аромат цветов пленит ночами летними, и фонтанов ослепительный размах. Аромат цветов пленит ночами летними, и фонтанов послепительный размах. Летнее утро красит наш город, летнее утро лазурный поток, летнее утро листвы нежный шепот, Дзержинск просыпается вновь. Дзержинск
просыпается вновь. Мать окаменеется вдаль, без сна маяца, огибая пир вдоль дачного села. Омывая берега, луны плескаются, и на Волгу нижних все спешит она. Омывая берега, волны плескаются, и на Волгу нижних все спешит она. Колокольный звон повсюду рассыпается, с утром солнечным приветливой зарей. Соловьи поют, Жинск наш просыпается, просыпается наш город дорогой. Соловьи поют, Дзержинск наш просыпается, просыпается наш город дорогой. Летнее утро красит наш город, просыпается вновь. Летнее утро красит наш город, летнее утро лазурный поток. Летнее утро листвы нежный шепот, Дзержинск просыпается вновь. Я снимаю шлуп везде. То, что статьи у меня надо быстро. Шлупки зайчи берченые. Свекла русская. Морковь корейская. Отражатель там, это там зонтики какие ставят. Свинья русская. Это постановочная съемка. Да. Постановочная, огурчики да, свежие. Репортаж. Присоленые. Огурчики консервированные с оливками. Там затенять выпили. Ну да, Леша выпил. А что, не пьет что ли? А почему не пьет? Он сухое вино пьет. Юра не выпивает.